Дорогие мои друзья, сегодня я вам расскажу о Центральной церкви Акротире, которая находится на острове Санторини. Меня в эту церковь привела моя скорбь. Я смотрела на фиговые деревья, которые растут рядом. Я смотрела на необыкновенно красивый вид, на кальдеру, на домики, которые как снег украшают горы. Я видела это утро, в котором пели птицы, и раздавалась молитва по всему поселочку Акротире на острове Санторин. Развивались греческие флаги церковные, и шла молитва с громкоговорителя, и мои ноги меня просто несли в эту церковь. Меня вела туда скорбь, у меня болело сердце, и я хотела как-то свою скорбь с кем-то разделить. Я шла к иконам, я шла поставить свечи. И как же меня удивило, когда местные жители в церкви мне дали молитвы на греческом языке. Я, конечно же, им объяснила, что не говорю на греческом. Тогда мне ответили: окей, хроня пала, что означает долгих лет. Мне пожелали долгих лет жизни. Мне дали молитвы и сказали, что это сувенир, коль я не говорю на греческом. Так я разделила с местными жителями Акротири свою молитву. Поставила свечи, и потом меня угостили хлебом, который был испечен к этому дню, к воскресной церковной службе. Друзья мои, я стояла и не могла понять, как же люди, которые, не понимая языка, так могут понять и прочитать, что у меня на сердце. Я чувствовала себя уютно, меня поразило это радушие, меня поразило терпение к детям, и меня больше всего поразило понимание этих простых людей, которые живут в отдаленном поселочке Акротире. Мы всегда можем понимать друг друга, мы всегда можем делить друг с другом хлеб, мы всегда можем терпеливо относиться друг к другу. Я желаю своей родине, Украине, процветания, понимания, терпения, любви, мира и победы. Я молилась в день своей скорби о жизни и о счастье.